Здравствуйте, наши уважаемые гости. Первый раз мы перед вами выступаем. Мы будем очень-очень стараться, да, ребята? Елка в праздник нарядилась, огоньками засветилась. Все они горят, сверкают, деток в гости приглашают. Диана, рассказывай стишок. Всем хорошо, весело, сегодня, потому что напишу больше не огонь. Подождите, Соня. Саша. Новый год. Гости, елочка летят. Дед Мороз. А теперь песенка. Маленькой елочки холодно зимой, Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых, розовых пряников, шишек золотых. Пусть повесили, станет хоровод. Весело, весело встретим Новый год. Весело, весело встретим Новый год. Берите за ручки. И за мной. Здравствуйте, друзья! Вы узнали меня? Кто это? Снегурочка. Кто? Снегурочка. Правильно, я Снегурочка. Я очень рада вас видеть. Как вы выросли и какими нарядами пришли на праздник. А вы знаете, откуда пришла к вам я? В белом домике своем дружно с дедушкой живем. В чаще леса вековой часто слышим ветра вой, но не страшен холод нам, рады мы морозным дням. В нашем доме печки нет, огонька боится дед, огонька и я боюсь, ведь я Снегурочкой зовусь. А сейчас я запою громко песенку свою, и услышав голос мой, прилетит снег.
снежинок крой. Ну что, снежинки, пойдемте танцевать. Девочки за мной идут. Мальчики, давайте по себе. Пойдемте. Девочки, ко мне, Маргарита. Не видел. Сейчас опять увидим. А вы сядьте на это место, сидите. Она вас искать будет. Мы белые снежиночки, летим, летим, летим. Пусть ветерок покружит нас, мы падать не хотим. И пусть зима красавица ведет наш хоровод. Нам весело, встречаем Новый год. Нам весело, Еще в середине. мы белые снежиночки, летаем по путь. Из елочки пушистые тебе зовут. И в серединочку. И одна. И в серединочку. Ой, умнички, молодцы. Пойдемте, отнесемся дальше. Спасибо вам, Пойдемте. Снежиночка, за красивый танец. Пожалуйста, Снегурочка. Как тебе, Снегурочка, наш танец? Красивый? Теперь, Снегурочка, помоги нам зажечь нашу елочку. Елочка горит, елочка не зажигается. Без ребяток у меня никак не получается. Давайте, ребята, встанем вокруг елочки и расскажем стихи. И попросим ее зажечься. Смотрите, как темно стало. Выходи ко мне, Матвей, Слюнько, и Настя Тугушева. Матвей, иди ко мне. Настя. Иди ко мне. Нет, а вы, Снегурочка, может, она с вами за ручку будет? Попробуй возьми за ручку. Давай, Матвей. Настя, посиди. Зрителям. Ваша очередь еще не делаешь. Посиди. Матвей. Елочка. Настя. Ах, какая яркая. Елочка у нас. Мы танцуем. Весело? Новый год сейчас. Молодец. Ребята, а давайте теперь вместе скажем. Раз, два, три, елочка горит. Давайте вместе. Раз, два, три, елочка горит. Молодцы, ребята.
елочка у нас. А давайте наши красивые елочки сейчас танцуем и споем. Танцуем? Да! Давайте за ручки вставайте. И в кружочек. За ручки опускайте. И... Как красиво наша елка, как красиво наша елка зелена и высока. И вершина ветви колкой, и вершина ветви колкой достает до потолка. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, достает до потолка. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, достает до потолка. Есть на елке все игрушки, есть на елке все игрушки, мячики, шары. А на самой на макушке, а на самой на макушке леденцы для детворы. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, леденцы для детворы. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, леденцы для детворы. За ручки беремся. Наша елка просто чудо, наша елка просто чудо, а какие парят на ней. Ладошки хотите, И давайте. хлопики парят круто, и хлопики парят круто, приглашают друзей. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, приглашают друзей. Ля-ля-ля, Дружите. ля-ля-ля, приглашают друзей. Зовите, ребята, на ручки. Подавите. Давид. Зовите. Вот еще местечко. Саша. Иди ко мне. Лисичка, хвостик рыжий, встану к елочке поближе, рыжья шкурка, хитрые глазки. К вам пришла я прямо из сказки. Надо со всеми мне подружиться. Верьте, что добрую станет лисица. К вам на праздник я пришла с вами петь и танцевать. Да на зайчиков посмотреть. У вас, говорят, много зайчиков на празднике. Можно я с вами останусь? Можно лисе остаться? Останься, лиса. Ладно, только никого не обижай. Ну ладно, ладно. А мы сейчас лисе покажем наш танец зайчиков, да? Давид, Матвей, Матвей и Саша. Идите ко мне сюда. Мальчики-зайчики. Матвей, иди ко мне. Давид. Давайте. Где Матвей? Мальчики, мальчики, Настя, стой, стой. Оп. Сюда, давайте. Пошли. И зайчики. Сядь, держись. Давай, прыг, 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 прыг. Давид. Прыгай. На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали. Так красиво, ушками качали, да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ушками качали, да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ушками качали, да. На полянке зайки танцевали, зайки танцевали, зайки танцевали. Так красиво, лапки выставляли, да. Матвейка. Ла-ла-ла-ла-ла, Ой, сейчас лиса съест. лапки выставляли, да. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ах, вы зайчика мне не дали. Ну погодите, я вам еще покажу. Уходи, лиса, не место тебе на нашем празднике, да? Ты обманула нас, а обманывать нехорошо. Уходи, лиса. Пока-пока, да? Хотела зайчиков наших встретить, да? Нет, зайчиков, да? Ой, так, Настенька ко мне идет. И Давид. Давид, выходи. Да ладно. Поворачивайся. Настя, елочку нарядим. Дедушку. Молодец. Давид. Снег. Идет дядечка Новый год, Дедушка Мороз. Идет, всем подарки принесет. Ребятки, а кого нам не хватает на празднике? Кого не хватает? Кто подарочки приносит? Деда Мороз. Деда Мороза нам не хватает. Да? Зовем? А давайте вместе позовем. Дедушка Мороз! Дедушка Ребята. Намалевано там. Здравствуйте! Здравствуйте! С Новым годом поздравляю! Всем здоровья я желаю! Прошлый год у вас я был, никого я не забыл. Повзрослели, большими стали, а меня-то вы узнали? Да. Становитесь же скорее вместе дружно в хоровод. Песни, радости, веселье. Дружно встретим Новый год. Дедушка Мороз, а ребята с тобой пошутить хотят? Пошутить? Пойдемте в кружочек. За ручки берите. Пойдемте? Давайте. Так, дедушка Матвей. За ручки беремся, не бойся. Пойдем. Пойдем со мной будешь встретиться. Давайте, ребята. Дед Мороз, розовые щечки. Посмотри-ка, дедушка, есть у нас хлопочки. Дед Мороз, щедренькие глазки. Посмотри-ка, дедушка, наше чудо бляски. Дед Мороз, на носу снежинки. Посмотри-ка, дедушка, дети, невидимки. Дед Мороз, шапка на макушке. Посмотри-ка, дедушка,
Да, Маргарита, не садитесь, сидите, еще будем играть с дедушкой. Идите в кружочек все. Выходите, выходите. Дедушка Мороз, мы тебя так долго ждали. Теплые вещи мы снова достали. Это что получается? Вы теперь и мороза не боитесь? Не боишься? Не боитесь. Ну, мы сейчас тогда проверим. Проверим? Кружочек, Мира. Кружочек, помог. Покажите ваши ручки, любят ручки поплясать. Я сейчас заморожу, надо ручки убирать. Спрятали, ручки, спрятали. Спрятали. Покажите ваши ножки, любят ножки поплясать. Я сейчас заморожу, надо ножки убирать. Прячьте ножки, прячьте скорее, дедушка Мороз заморочит. Покажите ваши ушки, ушки любят поплясать. Я сейчас заморожу, надо ушки убирать. Покажите ваши щечки, любят щечки поплясать. Я сейчас заморожу, надо щечки убирать. Не боятся мороза. Молодцы какие. Садитесь, ребятушки. Ох, что-то я притомился с дороги. Посижу чуть-чуть, отдохну. Ну, а вы, ребятишки, порадуйте меня своими стихами. Выучили стишки? Маргарита, выходи. Матвей, Реснов. Пойдем стишок дедушке рассказывать. Кира, выходи. Иди, Кира. Кира. Так, Сонечка. Соня, выходи. Выходи, Соня. Ты еще раз хочешь, да? Иди с мамой тогда. Иди с мамой. Так, Маргарита. Дед Мороз. Хлопает. Пусть рассказывает. Хлопает. В валенках шагает. Пьет. Молодец. Матвейка, пойдем. Давай, Соня, рассказывай. София, рассказывай. Кира. Добрый. Дедушке говори. Добрый Дедушка Мороз. Мило улыбается. Он хороший. Он большой. Деткам очень нравится. Молодцы. Садитесь, молодцы, Доченька, там под елочкой у меня мешок с подарками. Надо детишек отблагодарить за хорошее выступление же. Ну-ка, подай мне его скорее. Нет, дедушка Мороз, мешка. Нету мешка? Все. Как это нету мешка? А как же я детей буду благодарить за выступление? А что же делать будем? Thank you.
не отдам. Вы мне зайчика не дали. Оставайтесь теперь без подарков. Ах ты, рыжая плутовка. Хотела праздник на весь испортить. А ну, отдавай мешок, или я тебя сейчас заморожу. Заморозишь? Нет, я не хочу быть замороженной. Берите свой мешок. Нужно подержи. Ой, дедушка открывает мешок. А здесь одни комки. А как это подарки? Я весь год собирал детям подарки. Ну вот, Дедушка Мороз, не расстраивайся. Давайте тогда со снежками с этими мы поиграем, да? Будете играть? Будем. Вы ходите. Ой, а вы собирались. Да, вот так вот. Давайте, мешочек будем собирать. Давайте. Ой, сколько набрала, Диана. Ты прям в платье их собирала, да? Эх ты. Ой, молодцы. Твоему мешке. Все собрали? Несите в мешочек. Опа! Лисичка с нами балуется, да? Сонечка, куда тебе пойдем? Ну как, смотри, ой, собрали, Дедушка Мороз. Настя. Очень весело играли. Много снега мы собрали. Весело, весело. Весело-то весело. Только вот, что я детям на Новый год буду дарить? Дедушка, ты забываешь про свое волшебство. Про свой волшебный посох ты забываешь. Ударь им и произнеси волшебное заклинание. Волшебное заклинание. Точно. Голова моя старая дырявая. Ёлки-палки, палки-моталки, превратите снежки в подарки. Дети, помогайте мне, родители, помогайте. Еще раз. Ёлки-палки, палки-моталки, превратите снежки в подарки. Ну вот, чудеса сбываются под Новый год. Теперь я детей могу отблагодарить за их выступление и поздравить с Новым годом. Хотите получить подарок? Ну давайте. Иди, Сонечка, к деткам. Иди к деткам. Нет, дедушка тебе подарочек дам, лапу не дает. Ой, какие подарочки, прекрасно. Дядя Степа очень рад, подарит нам книжки, нам прислали цыплят и мальчишки. А подарки раздаем на веселый Новый год. Это вам не сюда, положите, Дедушка Мороз. Передайте. Мир подарки всем ребятам раздает. Ну что, ребята, вы довольны? Кто к нам приходил? А еще? Помощница его внученька кто? Кто эта девочка вот эта? Снегурочка. А вон та кто это? Лисичка. Она тоже доброй стала, да? Извинилась. Сказала, не буду больше хулиганить, да? Ну что ж, ребята, нам пора отправляться в путь. Мы вас поздравляем с Новым годом. Хотим, чтобы вы слушались и своих родителей.
и воспитателей. Будете слушаться, ребят? Обещаете? Тогда в следующий Новый год я к вам обязательно еще раз приду. Хорошо? Давайте Дедушке Морозу скажем спасибо. Спасибо. И всем спасибо. Сказал. Молодцы. Похлопайте. Дедушке Морозу всегда. Машите ручкой. Методично, вот и закончился наш утренник. Как могли, старались, да, ребята? Немножко волновались, да? Да, и подарок получили Дедушка Мороз. Дедушка Мороз, проходите. А теперь можно с Дедушкой Морозом сфотографироваться, да? И со всеми героями. Да, подарочки можете под столичек убрать пока. Да пусть как Дедушка, помните подарок. Как хотите. Можете с собой взять. Или на подарок. Можете оставить.